9 мая 2018 год. Во всем мире люди отмечают окончание Второй мировой войны. Или День Победы 9 мая. В нашем городе этот праздник всегда проходит торжественно, с большим количеством людей. С каждым годом ветеранов, участников боевых действий, работников тыла, блокадников, узников концлагерей становится все меньше. Им тяжело идти. Их поддерживают дети и внуки. Им горожане в знак благодарности за их подвиг дарят цветы. Этот праздник нельзя подвергнуть забвению. У памятника неизвестному солдату состоялся короткий митинг. Ветераны Великой Отечественной войны, уважаемые горожане, сегодня у всех нас самый желанный, самый волнующий праздник – День Победы. Примите от организаторов этой встречи, ветеранской организации города и объединения российских соотечественников, самые теплые, самые сердечные поздравления с этим праздником. 73-й годовщиной победы Советского Союза над фашистской Германией. В этот памятный день 9 мая мы говорим слова благодарности и низко кланяемся вам. Помним и ценим ваш подвиг и труд. Каждый из вас приближал великую победу, как мог и умел. Жди меня, и я вернусь. Только очень жди. Жди, когда наводят грусть желтые дожди. Жди, когда снегами тут. Жди, когда жара. Жди, когда других не ждут. Позабыв вчера, жди, когда из дальних мест писем не придет. Жди, когда уж надоест всем, кто вместе ждет. Жди меня, и я вернусь. Не желай добра всем, кто знает наизусть, что забыть пора. Пусть поверят сын и мать, то, что нет меня. Пусть друзья устанут ждать, сядут у огня, выпьют горькое вино напомин души. Жди, и с ними заодно выпить не спеши. Как я выжил, будем знать только мы с тобой. Просто ты умела ждать, как никто другой. Спасибо, дорогие ветераны, за эту победу, за синее небо над головой. Мы под Колпино скопом стоим, артиллерия бьет по своим.
Это наша разведка, наверное, ориентир указала неверно. Недолет, перелет, недолет. По своим артиллерия бьет. Мы недаром присягу давали. За собой мосты подрывали. Из окопов никто не уйдет. Недолет, перелет, недолет. Мы под Колпиноскопом лежим и дрожим, прокопченные дымом. Надо все-таки бить по чужим, а она по своим, по родимым. Нас комбаты утешить хотят, нас десантников в армии любят. По своим артиллерия лупит, лес не рубят, а щепки летят. Услышал, пулю не вернуть. Война, но не доживет чуть-чуть. Окончен солдатский путь. Он шел, победу с кровью брал. Он вражью душу вынимал. Он рвал за родину свою. И в огненном аду он не дошел в упал. Из бою смотрит его глаза, синие небеса, душа получила вольную. После возложения цветов участники митинга отправились на Синие горы, где почтили память тех, кто погиб в страшных боях в 1944 году. Добрый день, уважаемые ветераны, дорогие граждане, которые сегодня пришли и отмечают вместе с нами этот великий праздник. От лица посольства России в Таллине, от лица Генерального консульства России в Нарве поздравляю вас с нашей общей великой победой. Вторая мировая война продолжалась 6 лет. Самый кровопролитный период пришелся на долю Советского Союза – 4 года. Безмерна была цена за победу – 27 миллионов непрожитых жизней. Я не помню кто, но кто-то очень умный сказал, что солдат умирает дважды. Первый раз, когда его убивает пуля. Второй раз, когда о нем забывают. Вечная память всем павшим в годы Великой Отечественной войны. Безмерная наша благодарность тем, кто выстоял и кто приблизил этот день к нам. Во Второй мировой войне принимало участие 3/4 населения нашей планеты. Именно поэтому сегодня, 9 мая, на всей планете отмечают также День Победы. И в очень многих странах проходит акция «Бессмертный полк». Это то, что нас объединяет всех. С праздником вас еще раз! Спасибо огромное организациям соотечественников города Силамяя, которые организовывают такое замечательное мероприятие, и за то, что помогают хранить память. Спасибо вам большое. Неимоверные усилия, смерть, одиночество, победа, подвиг, восстановление, мир.
Для меня эти слова не просто слова. Для меня это долгий путь моего рода. От войны до мира. Так как же можно забыть? Забыть судьбу, сломанную моей мамы. Забыть, что мой дед умер от дистрофии. Он не мог воевать по возрасту и болезни, но и просить милостыню тоже не мог. Как же забыть, что вся родня была раскидана по деревням, городам и весям, когда жили единым кланом. Как вы думаете, когда на земле не останется ни одного участника войны, забудут ли люди их подвиг? Праздник День Победы 9 мая. Нет, не забудут. Третий год в Силамяе проходит акция «Бессмертный полк». Количество участников растет с каждым годом. Горожане несут фотографии своих дедов, родственников, тех, кто 73 года назад принес на землю мир. Thank you.
Уважаемые жители города, здравствуйте, гости города. Мы поздравляем вас с праздником, Днем Победы. Я надеюсь, что меня слышно. Я передаю микрофон Инне Николаевне Назаровой, жителю города Силамяя. Дорогие горожане, уважаемые гости нашего города, сегодня исполнилось 73 года Великой Победы над фашизмом. Проходят годы, уходят ветераны, участники тех событий, а память о Великой Победе жива. Эстафета памяти о тех страшных событиях и героизме людей передается из поколения в поколение. Сегодня с портретами своих родных и близких встали в колонну бессмертного полка дети, внуки и правнуки солдат той страшной войны. Чтобы сказать, цепочка памяти не разорвана. Мы помним и чтим подвиг всех защищавших мир от фашизма, как на полях сражений, так и в тылу. Мы помним и чтим подвиг жителей блокадного Ленинграда, отстоявших свой родной город. Победа досталась дорогой в разных странах мира. В 2004 году, вчера, 8 мая, представители сил военном кладбище в Таллине. По всему миру в эти дни проходят, которые говорят: «Я помню, я горжусь». Мира всем нам и добра. Ветеранам наш земной поклон, а павшим вечная память. Мы у них в неоплатном долгу. Всех с Днем Великой Победы! Ура! Всех с праздником еще раз. Стихотворение называется «Бессмертный полк». Не печатая шаг, не сжимая в руках автоматы, не вздымая над касками стяга десятка фронтов, город, залпы Великой Победы, узнавший когда-то, выпил чашу бессмертия множеством жаждущих ртов. Город вылился в площадь с разбуженных праздником улиц. Зашумел, заиграл, о сражениях-землянках запел. Либералка земля, посмотри на вчерашний нет. Это те, что сломили хребтину бесноватому зверю тогда, в 45-м году. Бесшумно уходят солдаты. Далекой не был, но иногда ко мне... Yeah.
хотят ли русские войны? Спросите вы у тишины. Наширью пашни полей и у берез и тополей. Спросите вы у тех солдат, что под березами лежат, и вам ответят их сыны. Хотят ли русские, хотят ли русские, хотят ли русские войны? Не только за свою страну солдаты гибли в ту войну, а чтобы люди всей земли спокойно ночью спать могли. Спросите тех, кто воевал, кто вас на Эльбе обнимал, мы этой памяти верны. Хотят ли русские, хотят ли русские, хотят ли русские войны? Да, мы умеем воевать, но не хотим, чтобы опять солдаты падали в бою на землю грустную свою. Спросите вы у матерей, спросите у жены моей, и вы тогда понять должны. Хотят ли русские, хотят ли русские, хотят ли русские войны? Поймет рабочий батрак, поймет народ любой страны. Хотят ли русские, хотят ли русские, хотят ли русские войны? Дымилась роща под горой, и вместе с ней горел закат. Нас оставалось только трое из 18 ребят. Как много их, друзей хороших, лежать осталось в темноте. У незнакомого поселка на безымянной высоте, у незнакомого поселка на безымянной высоте. Светилась, падая, ракета, как догоревшая звезда. Кто хоть однажды видел это, тот не забудет никогда, он не забудет, не забудет. А так ясные те. У незнакомого поселка на безымянной высоте, у незнакомого поселка.
победы, как он был от нас далек, как в костре потухшем таял уголек. Были версты, обгорелые в пыли, этот день мы приближали, как могли. Этот день победы порохом пропах. Это праздник с сединою на висках. Это радость со слезами на глазах. День победы, день победы, день победы. Ночи у мартеновских печей не смыкала наша родина очей. Ни ночи битву трудную вели, этот день мы приближали, как могли. Этот день победы порохом промах. Это праздник с сединою на висках. День победы! Здравствуй, мама! Возвратились мы не все, босиком бы пробежаться по росе. Пол Европы прошагали, пол земли. Этот день мы приближали, как могли. Этот день победы порохом пропах. Это праздник с сединою на висках. Это радость со слезами на глазах. День победы, день победы, этот день победы порохом пропах. Это праздник с сединою на висках, эта радость со слезами на глазах. Победы, день победы, день победы!